Приветствую вас, дорогие подписчики и гости канала. Хорошего всем настроения, побольше вам позитивных возможностей. Загадывайте того, кто вас интересует. А пока всех вас благодарю за лайки, за комментарии, за подписки. Отдельная благодарность. Конечно же, за донаты. И да пребудет вам, дорогие мои, многократно. Заходите в WhatsApp, телеграм-канал. В каталогах можете найти действительно что-то нужное для себя. А сейчас для вас давайте-ка мы посмотрим, стучит, гремит ваши отношения. Итак, первое, о ком пойдет речь. О человеке, скажем так, во-первых, не умеющем проявлять свои чувства и эмоции, а во-вторых, о человеке, который очень любит, когда вокруг человека носится, все время что-то там жалеют, все время что-то там учитывают, пожелания, требования загаданного вами человека. Капризничать любит, да? Ну, конечно. О, слушайте, ну при этом о человеке, который либо занимает какую-то должность, либо человек, которого в кругах, где он общается, однозначно ценят и уважают. Так, и о человеке, кстати, на самом деле умеющим проявлять и заботу, и участие, и опеку даже где-то. Так, давайте смотреть, что стучит в ваши отношения. Ну, так. Значит, смотрите. Ну, во-первых, в ваши отношения будет вмешиваться некто третий. Человек будет проявлять себя грубо, резко, но тут, скорее всего, это не как любовный треугольник, а это какими-то моментами другими совершенно. Ну, может быть, советовать что-то будут, ну, может быть, там друг подругу что-то наговаривать, какие-то там кляузы. Да, и это внесет в некоторую суету, а возможно и неприятные такие выяснения отношений между вами. Да, но человек этот сильно заблуждается, в целом ничего не получится, потому что ваше взаимодействие действительно крепкое. Итак, гремит ваши отношения. Ай, ну вот, выяснение отношений, разъяснение отношений, пересуды, очень много разговоров. Кстати, узнаете о сплетнях относительно вашего союза, причем поймете, что эти сплетни происходят достаточно часто, возникают рядом с вами, и сделаете вывод, что именно эти сплетни как-то вам мешают, скажем так, мешают нужным вам переменам в вашей жизни. Ну, как итог, будете переживать о какой-то потере, но переживать будете попусту. А вот вам и, пожалуйста, ваши страхи, ваши переживания пустые и беспочвенные. Все будет потом по итогу. Все просто прекрасно.